Слава Господу. Давайте мы скажем: Иисус, Ты Господь. И не важно, что происходит в парламенте. Ты все равно Господь Украины. Не важно, что происходит на Украине. Ты наш Господь. Аллилуйя. Воздадим Ему великую хвалу и благодарение, друзья. Он чудный Бог. И нет такого, как Он. Аминь. Так, Господь, время пришло, чтобы слушать Твое Слово. Мы очень хотим принимать от Тебя сегодня. Я молюсь за всех моих братьев, со всеми своими нуждами, со всеми своими вопросами на этом месте. Прошу, Боже, чтобы Ты прострел свою руку и восполнил все нужды, все потребности. Мы запрещаем всякие дела дьявола в вашей жизни, всякие проблемы со здоровьем. Повелеваю, чтобы все исправилось моментально, прямо сейчас, чтобы рука Божья, чудная рука Господня, начала оздоравливать, укреплять, восстанавливать вас с головы до ноги. Чтобы вы не были, сейчас принимайте сошествие и прикосновение Духа Божьего. Дьявол, я запрещаю тебя и повелеваю убирать твою руку со всех этих людей. Повелеваю именем Иисуса, убирайся прочь. Боже, я соглашаюсь также с каждым за свои нужды, за свои молитвы. Все, о чем они просят у тебя. Господи, помоги и восполни все. В свое время сделай, чтобы все стало прекрасно у всех. Во славу Твою. Во имя Иисуса. Если это человек, у кого проблема с кровью, я повелеваю, чтобы эта проблема прекратилась сейчас, чтобы Божье исцеление прошло через вас. Во имя Иисуса. Это проблема в ухе, я повелеваю, чтобы она прекратилась, чтобы чудо Божье прикоснулось к вам. Это проблема по-женски. Я повелеваю, всякие проблемы по-женски прекратиться. Чтобы сила Божья прошла через вас. Именем Иисуса. Проблема с почкой, я повелеваю прекратиться. Проблема с головой, я повелеваю прекратиться также. Именем Иисуса. Пускай рука Божья и Его чудо поднимает и восстанавливает вас. Проблемы с пальцами, руки, из полиартрита, именем Иисуса. Мы постановляем вам свободу и исцеление, освобождение. Мы славим Тебя, Господь. Во имя Иисуса Христа. Все другие нужды, которые я сейчас не говорю, вот Бог вас видит. В том числе человек, у кого зубы болят. Господь вас видит и прикасается к вам. Я хочу проповедовать о разумении того, что мы имеем. Разумением того, что мы имеем. Разумение те благословения, которые мы имеем. Правильное разумение. А те благословения, которые мы имеем в Господе. Разумение того, что мы имеем. Поэтому я называю проповедь не так, я называю проповедь по-другому. Я называю проповедь так. Есть причина для твоего благословения. Человек, у кого это проблема с коленой, и у вас там, по-моему, шишки какая-то там выросла, или просто болит у вас. Господь прикасается к вам, принимайте сейчас исцеление, чтобы эта боль прекратилась. А также человек, у кого грыжи в желудке, в животе, также принимайте ваше исцеление сейчас. Есть причина для нашей с вами благословения, друзья. Вторая книга Царств, будем читать 5 главу. Вторая книга Царств, 5 глава, 9 по 13 стихи. 9 по 13 стихи. И поселился Давид в крепости, и назвал ее городом Давидовым, и обстроил кругом от Мила и внутри. И преуспевал Давид, и возвещался, и Господь Бог Саваоф был с ним. И прислал Хирам, царь Тирский, послов Давиду, и кедровые деревья, и плотников, и каменщиков, и они построили дом Давидов. И уразумел Давид,
что Господь утвердил его царем над Израилем, и что возвесил царство его ради народа своего Израиля. Есть кто-то в зале, у кого опухоль внутри горла, какой-то опухоль внутри у вас, горла у вас. И может быть, вы даже не знаете, но вы знаете, что горло вас беспокоит. Но я думаю, это опухоль внутри. Поэтому положите, пожалуйста, руку на себя сейчас. Именем Иисуса. Повелеваю это опухоль на рев, или чтобы это не было, выпасть и рассосаться на 100%. Именем Иисуса, Дух Божий, прикоснись к этому человеку. Пусть чудо Божье происходит с вами сейчас. Аминь. Значит, название проповеди еще раз. Есть причина твоему благословению. Есть причина для твоего благословения. Друзья, мы все одарованы от Бога. Все. Все кто-то чем-то одарованы. Мы все одарованы. Кто-то одарован Богом талантом. Кто-то одарован какими-то способностями. Кто-то одарован Богом иметь положение и позиции в жизни. Кого-то Бог одарил иметь деньги. Кому-то Бог одарил быть процветающим и богатым. Кому-то Бог просто дал возможность быть матерью. Кому-то Бог дал возможность быть женой. Кому-то Господь дал возможность быть мужем и отцом. Кому-то Бог дал возможность быть только мужем. Это тоже есть благословение. Беда наша в том, что, допустим, тому, кого Бог благословил и дал возможность быть отцом, и без детей, он жалуется на Бога. Он думает, что он не благословлен, потому что он не имеет детей. Но он забыл, что то, что Бог его сделал отцом, это быть мужем, это уже благословение. Если мы могли бы только сосредоточить внимание на это и поблагодарить Господа, и ценить это, и быть ответственными мужьями, то есть это уже могло бы принести благословение намного еще большим людей. То также с женщинами. Кому-то Бог дал возможность быть матерью, но не женой. Да? Может быть, развелась или что. Но она и жалуется на судьбу и думает, мне не повезло, вот у меня все плохо, вот значит у меня мужа нет. Но ты не знаешь, что есть некоторые, которые имеют муж, а у них нет детей. И они говорят, вообще без мужа, это муж уже все, надоело, мне бы ребенок уже. Если бы мы все с вами могли бы вот просто осознать те благословения Божьи, которые Он нам даровал, и то, что мы имеем в Нем, друзья, то мы были бы намного чуть-чуть были бы более счастливее, чем мы сегодня есть. Кто-то думает, что потому что он не замуж или не женат, значит он чем-то хуже, чем женатый. Это ты так думаешь. Некоторые женаты хотят быть как ты. Или замужние хотят быть как ты. Но если бы ты только знал, какое у тебя благословение, что ты есть, как ты есть, что ты есть в этом положении, которое ты имеешь. Мы все одарованы. Мы все имеем благословение от Господа, друзья. Мы все имеем Божья милость. Все. Даже если вы инвалид, даже если вы имеете даже какие-то вопивающие такие недостатки в своей жизни, это еще не значит, что вы Богом не благословлены и не одарены. Мы все-таки, даже инвалид, который слепой или хромой, даже у этих людей есть кое-какие вещи, которые есть благословение. Есть у нас вот один пастор здесь. А он пастор, он на инвалидном коляске. Он парализованный, но он смог стать пастором, даже на коляске. А некоторые из вас, вы имеете две ноги. А некоторые из вас, вы имеете две ноги, имеете два глаза, вы можете бегать туда-сюда, и вы думаете, что вы не благословлены. Если бы мы просто осознавали и считали Божьи благословения и Божьи руки на нас, мы бы намного были счастливее.
и благодарные, чем мы есть. Но беда и мир этот, потому что мир сам по себе устроен быть эгоистичным. Заметьте себе. Мир устроен быть эгоистичным. И потому что мир эгоистически настроен, мы все привыкли думать о своих выгодах. И мы все думаем, что если чего-то у нас не хватает, значит мне не повезло. Потому что каждый хочет не. Я, не и мое. Но на самом деле Иисус пришел спасти нас не настолько, как от грехов вообще-то, как от своего «я». Он пришел спасти нас не только от грехов, потому что мы спасены, и все равно мы еще грешим. Потому что свое «я» еще на месте. Вот Бог прежде всего пришел избавить нас от вот этого духа эгоизма. Потому что Бог в курсе, Бог знает, что то, что больше всего уничтожает человека, как суть, как человек, это именно вот этот дух эгоизма. Она убийца номер один. То есть эгоизм своего «я», ища своего, убивает и уничтожает в нас больше, чем что-то другое. Итак, к чему я тяну? Я склонюсь к тому, что мы все благословлены. Давайте скажите кому-то, посмотрите в глаза, что слушай, что бы ни было, как бы то ни было, ты все равно благословлен. Считай свое благословение. Вот, скажи кому-то, научись считать свои благословения. Надо записывать. Я, допустим, однажды, это мне так прикоснулось, когда я читал Псалом, и как там написано, что Иисус, Бог заповедал им записать все чудеса, которые Он сделал для них. И я взял тетрадь, и я однажды уже это говорил в церкви, может быть, не однажды, чтобы мы все имели такой тетрадь или книга свидетельства, как бы, да? И я имею такое в своей семье, допустим. Просто считаю, что я благословлен. Так и напиши, я благословлен Богом. Даже какие бы у вас не были неудачи на сегодняшний день, если вы сможете только научить, но какие бы вы ни находились в ситуации, стеснениях, обстоятельствах, если вы сможете купить и приобрести себе тетрадку, и вот так пересчитать все, и перечислить Божьи все благословения на свою жизнь, у вас появится улыбка. У вас появится улыбка среди слез. Я говорю, у вас появится улыбка среди слез. И мы будем меньше печалиться, меньше скорбеть и больше радоваться. Допустим, напиши там, я благословлен Богом. У меня нет квартиры, но есть где жить. Но не надо написать нет квартиры, надо говорить есть где жить. У меня нет автобуса, но нет машины, но у меня есть ноги. У меня нет семьи, но я любимый. Если ты не можешь подумать, кто тебя любит, напиши, по крайней мере, я точно знаю, Иисус любит меня. Но не только Иисус, мы все вас любим. Вся церковь, ваша церковь любит вас. Твоя церковь любит тебя. Ты любим, ты ценен. И не только для Иисуса, но для нас также. Вот пересчитайте вот такие, перечисляйте вот такие себе. Я благословлен Богом, потому что на сегодняшний день многие люди, к сожалению, стали бомжами. Но я здравомыслящий человек. Я не бомж. Я не алкоголик. Я не наркоман. Мои дети счастливы. Может быть, мои дети еще не пришли к Богу, но они не служат дьяволу. У меня есть, у кого-то из вас есть внук. Только дедушки и бабушки знают, что такое внук. Мы с вами еще не знаем, кто у кого нет внуков. Но внуки – это большое дело для бабушек и дедушек. Правда, бабушки? Вот. Кто-то мне сказал такую историю, говорил, когда я женился, мне было 19 лет.
Наш ребенок родился 21 год. Второй 24 года. Третий родился, когда мне 40 лет. Он говорит, то, что я понял, это то, что когда у меня родился первый ребенок 21 год, я не понял, что произошло. Когда у меня родился второй ребенок, я только осознал, что у меня ребенок появился, но не знал, что с ним делать. Но когда у меня родился третий ребенок в 40 лет, он говорит, я стал счастлив. Видите, как бывает? То есть, когда он был маленький, он рожал, он говорит, я сам ребенок был, я даже не замечал, что у меня что-то произошло. Второй ребенок родился в 24, он говорит, я знал, что второй ребенок теперь, а что теперь делать с ним, я не знал, я думал, что это у меня проблема появилась. Но когда он уже взрослым стал, вот почему многим из вас Бог еще не спешит дать вам мужей и жены. Потому что вы не поймете, что с вами произошло. Если что-то у тебя нету, значит тебе не надо. То, что тебе надо, уже есть. Это так. То, что тебе надо, Бог тебе уже дал. Итак, мы все благословлены Богом. Абсолютно так. Вы благословлены, мы благословлены Богом. Только научитесь посчитать ваши благословения и благодарить Господа за них. Аминь. Однако, всякое благословение, если вы возьмете тетрадь и вы сделаете то есть перечень, вот эти все благословения, которые у вас есть, поймите, вы также должны знать второй фактор, вторую истину. И эта истина заключается в том, что каждое благословение, которое Бог вам дал, у него есть причина, почему Он вам его дал. Потому что большинство людей в этом мире не знают, почему или причину, почему у них есть то, что у них есть. Многие не знают. Многие люди думают, если у меня есть хорошее положение в обществе, допустим, я директор фирмы, это потому что я такой умный. Он забывает, что есть люди, которые такие же умные, вместе с ним учили в школе, которые теперь уже нету в живых. Или же такие же умные, или даже немного чуть-чуть умнее, которые не состоялись, как он состоялся. Или же люди такие же умные, как он, которые теперь находятся в месте лечения, ну, как мы говорим, в психиатрической больнице на Павлова. Не потому, что они что-то сделали плохо. Просто тебя Бог благословил и посчитал. И почему не ты оказался в Павлова? Почему не ты не с тобой получилось, что ты мотаешься туда-сюда и ничего не получается в жизни? Только одному Богу известно. Вот поэтому мы с вами должны были задуматься и понять, что все то, что у меня есть у Бога причина, почему Он благословил мне этим. И это так. Если ты стал директором, у тебя есть положение в обществе, есть причина. И это факт, почему Бог позволил именно тебе быть таким. Если ты женат и счастлив с женой, есть причина, почему Бог тебя благословил семьей. Если ты мама или папа, у тебя есть ребенок, Бог благословил тебя этим благословением ребенком, потому что у него есть причина. Есть причина для твоего благословения. Вот тема нашей проповеди сегодня. Есть причина для твоего благословения. Всякому благословению есть причина. Есть причина, почему Бог вот так тебя посчитал и благословил. Даже если вот ты обнаружил, что у меня даже ничего нет, но я здоров, у меня 2 ноги, 2 руки, целые. Есть причина, почему Бог тебя хранит вот в здравии. И проблема возникает, когда мы с вами начинаем думать, что я здоров, потому что я занимаюсь спортом. Hello. Вот этим ответом, что я здоров, потому что я занимаюсь спортом, это просто показывает, что ты самый последний дилетант. Ты просто ничего не понимаешь, потому что ты еще ребенок. Потому что именно из-под
Mnogi вот, как те тоже занимались спортом. И прямо спортивного зала, вы знаете, куда их унесли. И так легли, так и лежат до сих пор. И до завтра. Конечно же, не потому что ты занимаешься спортом. Ты имеешь здоровье. Это Бог благословит тебе здоровье. И есть причина, почему Он тебя благословил этим здоровьем. Вот, все то, что мы имеем благословение от Бога. И есть у него, у Бога причина, почему Он дает нам эти благословения, друзья. Однако, когда мы начинаем совершать ошибку, присваивать себе, или усваивать, или присваивать себе то, что Бог дал нам, и начинаем посчитать это за свои заслуги, умница, то это сразу дорого нам стоит. Нам приходится платить высокую и тяжелую цену, чтобы дошло только до нас, что оказывается я не такой уж крутой, как я думал. Это беда всех человечества. У кого-то ничего не получается, он знает, что он никто. Он начинает Бога искать. А как только что-то получается, он думает, вот это потому что я такой, я же серьезный. Почему ты стал ведущим специалистом или бизнесменом успешным? А это потому что я умный. Как будто он на базаре купил себе ум. А ум-то кто тебе одарил? Забил? Вот такой ты умный. Что ты даже не задумался об этом. Ну, умный нашелся. Разумение. Вот так слушай. Ты умный оказался. Не потому что вот ты такой, просто, вот ты такой. Ну, просто красавица, да? А потому что Бог тебя одарил. Благословил. Другое дело, что ты приложил к этому усилию. Что ты трудился. Но это нам-то не секрет, что масса людей тоже трудятся. А потом у них на этом деле нервная система полетела. Потому что трудились. Почему не, которые делают напряжение, тоже работают, трудятся. Почему мозг не выдерживает? Инсульт, инфаркт. Почему со мной все нормально? Это что, я определяю или что ли? Не, Бог благословляет меня. Это Бог меня хранит. Это Его милость. Это Его благость. Это Его доброта ко мне. И я должен обязательно выяснить, почему все-таки Бог так меня любит и почему Он мне так поспешествует. И почему Он меня так благословляет. И я должен посчитать его и обязательно выяснить, почему. Допустим, кто из вас собирается умереть в этом году? Что-то я ни одну руку не вижу. Второй вопрос. Но мало из вас, кто понял. Значит, все хотят жить, правда ли? Может быть, даже не только жить в этом году. Возможно, многие из вас хотите жить даже через 10 лет. Конечно же, мы все хотим жить. Окей. Но мы все согласимся о том, что это от меня не зависит. Правда ли? Но все-таки, дай Бог, мы будем верить, что Бог все-таки даст нам жить последующие 10 лет. Окей. Допустим, как тебя зовут? Коля, вот. Бог тебе даст еще 10 лет. Ну, не еще, вот ты точно будешь жить последние 10 лет, потому что ты молодой. Окей. То, что ты должен выяснить. Если Бог тебе дает это благословение жить 10 лет и дальше, то, что ты должен выяснить, это то, почему. Это есть благословение, жить. Но если Бог, ты знаешь, что ты будешь жить последующие 10 лет, Бог это тебе даст. Ну зачем? Ну почему? Ты должен задать вопрос и выяснить, почему же Бог мне дает вот эти годы, чтобы я еще жил 10 лет. Я должна быть причина. А мы знаем, что Бог ничего не делает без причины. Если Он тебя дает, Коля, допустим, еще 10 лет сюда и жить, это из-за того, только из-за того, что Он точно уже за это время у него на небе для тебя есть определенные программы.
plany, celi, которые он еще чтобы его здесь, на земле, исполнить. И это 10 лет, это срок конкретно дается для определенной чего? Задачи. Так что он не просто тебя благословит 10 лет. Вот, ты теперь гуляй, душа моя, распоряжайся как хочешь. Бог логичный Бог. Давайте мы все скажем, Бог логичный Бог. Бог, он не просто какой-то безобразный. Просто какой-то, давай, хочешь проколи это 10 лет, хочешь пропей это 10 лет, хочешь проблуди это 10 лет. Не. Если он тебе это дает 10 лет, через время тебе придется с ним встретиться на небе. И он тебя спросит, как ты вот прожил вот эти годы, которые он тебе доверял. Все равно тебе придется дать ему отчет. То есть конкретно он будет спрашивать отчет за эти годы. То есть не просто то, что он тебе дал, и вот гуляй, душа моя, направо, налево, падать, вставать, я знаю своей жизни. Это ты так думаешь. А настоящий хозяин однажды постучится тебе и скажет, дорогой Коля, твоя песня спета. Теперь отчет. Потому что я тебе дал эти годы для конкретной задачи. И ты даже не думал у меня выяснить. Почему? Ты даже не думал, потому что ты такой же солидный у нас. Герой Давид. Кумир многих поклонников. Жил как закатал. А вот приходится день отчета. Когда всем надо за все рассчитаться и просчитать. Церковь. Ну, это что касается жизни. И то же самое, что касается детей, которые Господь тебя благословляет. Ты будешь давать отчет за это. То же самое, что касается талант, который Бог тебя благословляет. Ты однажды будешь давать отчет за это. То же самое, что касается возможностей. Потому что не всем дана возможность одинаковые. Кому-то Бог благословляет возможностями. Вот ты тоже однажды будешь давать отчет за эти возможности, которые Господь тебе дает. И кому-то Бог дает благословение просто быть мужем. Вот ты будешь дать Богу отчет за то, каким мужем ты был. Кому-то Бог дал ответственность иметь жену. Вот ты будешь давать отчет, как ты с женой поступил или с мужем поступал. Слушайте. Бог не просто так забросил нас и говорит, живи как хочешь. И тем более, друзья, если Бог дает нам какое-то благословение, самое страшное, что мы можем делать, это сами засчитать это за свои личные заслуги. Что вот я вот такой крутой. Вот почему я и успешный в жизни. Это заблуждение. Этим самым мы присваиваем себе лично своему заслугу то, что Богу принадлежит. Это значит, что мы крадем у Бога свою славу. Вся слава, а он говорил, моя слава никому не отдам. Бог свою славу никому не отдаст. И если мы с вами, допустим, я говорю, вот я Сандей такой. Вот я такой умный, значит. Вот такой одарованный, значит. А кем одарован? Кем? Дело не в том, чтобы я хвастался и говорил, вот я такой одарованный. А дело в том, чтобы я осознал источник своего дара и свои благословения. И посчитал этого Бога, который меня одарил вот так. И поклонился Ему. И выяснить у Него для чего-то Он меня вот это дал. И в точности исполнить ту причину, ради которой Он мне его дал. Спасибо, Коля. Вот так и было с этим, Давидом. Посмотрите, 5 главу, которую мы читали с вами. Написано в 9 стихе. И поселился Давид в крепости, и назвал ее городом Давидовым, и обстроил кругом от мира и внутри. Слушайте, он поселился
Бог его благословил, да? Если вы хотите знать, как Бог его благословил, его посмотрите. 10 стих. И преуспевал Давид, и возвещался. Возвещался. Преуспевал. Почему? Читайте дальше. Читайте все вслух. Почему? И Господь Бог Саваоша. Вот почему он преуспевал. Потому что Бог был с ним и благословил его. Вот почему он возвещался. Потому что Бог был с ним и благословил его. Слушай, причина твоего возвещения не потому, что вот ты такой крутой, или ты родился в том селе, или в том городе, а потому что Бог был с тобой, даже когда ты не был с ним, даже тогда, когда ты был отъявным грешником, Бог миловал тебя, Бог видел тебя, Бог благословлял тебя, Бог защищал тебя, Бог простил тебя. И теперь ты думаешь, что ты такой крутой. Потому что Бог был с ним. Вот почему он возвещался. Вот почему он преуспевал. Алло, если ты преуспеваешь сегодня, никогда не додумайся до того, чтобы себе усвоить, присвоить Божью славу. Не обдумайся присвоить себе Божью благодать. Никогда в жизни не подумай, что это потому, что ты такой вот умница, талантливый. Кем? Богом. Это с одной стороны. Но что сделал Давид? Ну, хороший до того, как мы выясним, что сделал Давид. Мы выясним, что Бог дал ему, в 11 стихе, мы видим, Бог ему дал божественные свечи. Бог устроил ему и привез на его путь царь Кира, кирский царь, Харам, да, или как? Хирам. Бог его, познакомил его с Давидом. И этот человек стал ключом ко многим благословениям, которые у Давида был. Алло, вы тоже это знаете, что это правда в отношении вас. Каждый из нас, чтобы состояться в жизни, иногда Богу приходилось с кем-то нас познакомить. Богу приходилось какие-то люди посылать на наш путь, чтобы нам где-то что-то сделали. Может быть, это мужа, он тебе дал такого удачного. Может быть, это жену такую удачную, он тебе дал. Может быть, это просто людей на работе, он тебя познакомит с каким-то человеком. То есть Бог дает, он обстраивает все условия вокруг тебя, чтобы ты состоялся. И не потому, что ты сам мог бы находить этих людей, потому что просто непонятная причина какая. Это то же самое причина. Может быть, это родители Бог тебе такой дал. Ты родился в такой семье. Почему именно ты родился в такой семье? Ты думаешь, что потому что ты такой красавец? Нет, просто Богу было угодно. Бог это сделал. Разумение своего благословения. И если Бог это все позволяет, потому что у него есть причина, он хочет, чтобы ты что-то сделал с этим благословением. Он хочет, чтобы ты чем-то сделал, чтобы ты что-то сделал, чтобы ты что-то исполнил с этим благословением. В 12 стихе. И уразумел Давид, вместе с разумением, что Господь утвердил его царем над Израилем. Бог, он понял то, что мы с вами сегодня должны понять. Он понял, что Господь утвердил его царем над Израилем. Над Израилем, что возвесил царство его. Ради чего? Слышу? Ради народа своего Израиля. Поняли? Есть причина конкретная. Почему Господь преуспевал его, возвесил его, поставил его выше все другие цари. У Бога всегда есть конкретная целенаправленная причина для этого. Вот то, что Бог мне поставил пастором Sunday, это не чтобы я написал рекламу, возвесил по всему городу. А вот я вот такой герой, значит. А вот поклонитесь мне. Ну, дурак я был бы последним. А чтобы я мог осознать вот эти благословения, которые Бог мне дал, и обратиться к Господу и спросить у него для чего же. Вот слава Богу за Давид. Давид понял, что Бог вот его все это дал ради народа, и он отдал себя, чтобы служить этому народу. Ради людей. Слушайте, никогда Бог еще никого не благословлял только ради себя. Нет, потому что это эго. Это природа, это самая уничтожающая природа человека. Бог, наоборот, пришел, чтобы спасти нас от этого
от этой натуры эгоизма. Чтобы мы могли научиться любить друг друга и жить для друг друга. Поэтому он сказал, единственное, самая вещь, заповедь, которую он нам принес, это любить ближнего, Бога, ближнего, как самого себя, чтобы посчитать другого вещи себе, чтобы любить врагов своих. То есть это то, что естественное эгоизма, натуры эгоизма, который у нас есть. Это все противоречит этой природе. Бог пришел искупить нас от этой природы эгоизма, чтобы открыть нам глаза и дать нам понять, что мы можем быть как Он. Он таков. Он есть сплошная любовь. Бог есть любовь. Значит, у него ничего нету смешанного. Ничего нету у него фальша. Он только любовь, тотальная любовь, 100% любовь, сплошная любовь. Поэтому он поселился в нас. Чтобы эта природа стала нашей природой. Чтобы мы освободились от природы эго. И чтобы мы могли начинать понимать, что всякое благословение, которое он нам дал, это потому что он хочет, чтобы мы это использовали ради других людей и ради него, и чтобы его царство таким образом распространилось, и чтобы он прославился в любви Бога прежде всего. То есть все, что он нам дает, это ради прежде всего царства его, ради Бога, а потом ради людей. Поэтому мы должны не просто все приватизировать. Родители, которые хотят монополировать и приватизировать своих детей, вот, они говорят, вот, Коля, я тебя родил. Ты помнишь, я твоя мама. Я родила тебя. Вот, когда ты был маленьким, вот ты был такой искривой, такой непонятно. Я тебе выросла. Вот, значит, тебе теперь 25 лет. А вот я все равно твоя мама. Вот, это значит, ты со мной должен согласоваться по всему. Вот, значит, ты ничего не можешь делать без меня. Вот, я тебя выберу жену, значит. Вот, я тебя проучил в университете. Вот, теперь ты будешь живи со мной. Приведи свою невесту сюда. Вот, мы будем здесь жить. Вот, так как я тебя воспитал, так и я и твоих детей воспитаю. Буду воспитать. Вот, значит, если вы хотите приватизировать ваше благословение, то вы берете на себе, на свою голову, те грузы, которые вы все равно не справитесь. Потому что всякий раз, когда человек присваивает себе лично то, что Бог ему дал, благословение, которое Господь ему дает, это потом благословение превращается в груз, который потом становится неудобно носимым. Напишите вот так. Всякий раз, когда мы присваиваем себе лично Божьи заслуги, Божье благословение, это благословение становится обузой для нас. Или груз тяжело носимое. Мы становимся несчастливыми, а наоборот обремененными. Поэтому вы видите, что Бог тебе дал миллионы, а ты несчастлив. Бог тебе дал положение, а ты несчастлив. Ты директор фирмы, а все равно несчастлив. Девушка, красивая девушка, все равно наркоманом стал. Некоторые девушки, почему люди становятся проститутками? Потому что они думают, у меня хорошая фигура, вот я, значит, хорошо смотрюсь, значит, это я вот такая красивая, это я вот. А Бог тебя, они не понимают, что Бог не дал красоту ради чего-то, у Бога есть цель. Если это Он не дал, значит, не я такая, потому что когда ты начинаешь думать, что это я такая красивая, вот это я такая, вот как будто это она сама придумала себе природу, какая она должна быть. Представляете, как будто в утробе, в беременности, она заказала, какие ноги должны быть длинные, да? Какие волосы должны быть. Какая ты такая красивая, какой брошь. Это Бог тебе дал такую фигуру. Это Бог тебя сделал такой красивой. Поэтому, если ты будешь это присваивать себе, хочешь, не хочешь, ты будешь это злоупотреблять. Все, что мы присваиваем себе, вместо того, чтобы сказать, это Бог же мне дал эту красоту. Есть причина, почему Бог мне дал такую красоту. Значит, я буду прославлять Бога этой красотой. Потому что если ты начинаешь говорить, это я такой, значит, это входит в твою голову, и ты начинаешь думать, что ты такой красивый, поэтому ты начинаешь использовать не по назначению Божьему, а по твоим пониманиям, а твое понимание никогда не будет правильно. А это твое понимание, ты начинаешь злоупотреблять то, что Бог тебе дал, потому что ты не понял причины, почему Бог тебя благословил, ты начинаешь злоупотреблять его. Почему мамы монополируют своих детей
И дети эти, потом вместо чтобы эти дети стали для них благословение, эти дети только ждут, когда им исполнится 18 лет. И как только что исполнилось 18 лет, она убежала с каким-то парнем, с каким-то мужчином, или он вообще пошел в какие-то дискотеки, они убегают подальше от таких матерей. А мама плачет, я тебе выросла, безотца, как ты могла со мной так поступать? И то, что должно стать благословением, становится проблемой. И вот эти мамы, вместо чтобы они рады были, что они родили детей и дочери, они начинают плакать. И причина их несчастья в жизни становится собственные дети, которые сами родили, и которые должны были быть благословены от Бога для них. Это становится абузой. Потому что они присвоили себе лично Божью заслугу, Божью славу, что это я мама, вот это я выросла такая, вот это я мама одиночка, я выросла, и я это, и вот все, и эти дети потом не хотят вообще с этими матерями ничего иметь. А вместо того, чтобы выяснить, Господи, это Ты меня благословил этими детьми, это Ты меня благословил, это Твои дети, Господь, это Твое благословение ко мне. Господь, скажи мне, что мне делать? Я отдаю тебе их обратно. Пускай эти дети, я служу тебе. Я научу их служить тебе. Я научу их прославить тебе. Я научу их, чтобы они отдали свою жизнь тебе. Чтобы они не мне слышали, не мамушке слышали, а чтобы они тебе слышали, Господь. Вместе с разумением. Если мы с вами не разумеем причины нашего благословения, мы постоянно будем ошибаться. Потому что только когда мы живем по промыслам Божьим, по тем причинам, которые Господь создал эту семью, только тогда мы будем счастливы. А если ты только по своим личным программам, то это потом станет для тебя и бедой, и скорбью, и обузой, и грузью, и потом ты потом вообще не будешь рад, что и ребенок, есть и жена, есть и муж, и кто хочешь. Поймите, есть причина нашего благословения. Бог, все то, что мы с вами имеем сегодня, есть причина, почему мы его имеем. Некоторые люди, Бог благословили машиной, автомобилем. Я знал таких людей. Он думает, вот я заработал машину, это я такой крутой, вот я такой бизнесмен. И начинает кататься, и начинает ехать по 200 километров в час по городу, и начинает ездить еще другими глазами, смотреть, показаться. То есть, особенно если девушки на остановке стоят, начинает, вот я такой, это моя машина, смотрите на меня, замечательно, это моя машина. И вдруг стукнут другую машину. И вдруг попадает в аварию, потому что он хотел, чтобы, сосветиться, или как мы говорим. Санизоваться, говорит. Он уже санизоваться, действительно. И он нарисовался настолько, что он потом пешком ходит. Вот, машина не для рисунки. Не для того, чтобы зарисоваться. А чтобы ты мог быть эффективнее по твоей работе, допустим. Чтобы ты мог быть эффективнее потом. Мы должны уразуметь причину Божьего благословения. Кто-то говорит, вот, а я жду Господь благослови меня Мерседесом. А вы знаете, почему Бог вам не дает? Потому что ты не понял вообще, зачем Мерседес нужен. Потому что ты думаешь, что чтобы ты опять зарисоваться, чтобы тебе опять говорить, крутой парень пошел. А и Бог-то знает, что ты таким образом ты себя скорее уничтожишь. Потому что те, кому нужно Мерседес, Бог знает, что у них тяжелая работа. Им нужно удобство, чтобы побыстрее добраться, и чтобы еще были в состоянии продолжать работу, когда они дойдут сюда. Вот есть причина, почему всякому Божьему благословению. Вот почему все эти наши головобриты, да, или как? Да. По 5 лет тому назад, 4 года, 6 лет тому назад, их было полно в городе. Кожаные куртка, бриты головы, и они все, BMW, Mercedes, вот где они вот сейчас. Все сидят по турмам. Половина, один парень говорит, что половина моей бригады, которые мы были вместе, половина из них уже расстреляны, половина из них
сидя в тюрьме. Одна, может быть, 1% стал бизнесменами, которые все равно стали под кружком, но в кружке у милиционеров. А остальные только кем повезло, попали в церковь, и все. И то они уже теперь не бритые головы, и куртки кожаные уже нет, и даже машины уже нет, чтобы рисоваться. Есть причина всякому Божьему благословению. Потому что когда ты начинаешь думать, что это я вот так заслужил, это вот так, это мне просто потому что я такой, умный. Они усваивают Богу славу, не присваивают Богу славу, и не выяснит у него, почему Бог дает. Мы начинаем просто ошибаться. Вот Давид, допустим, он раньше правильно все понял, что Бог ему дал это все ради народа и строил государство. Он строил самое процветающее государство в то время. Он был самым великим царем. Но когда он уже стал великим, он уже построил страну. Он начинает думать, я же такой красавец, да? Но все уже есть. А что как это я буду царем и не могу себе позволить, что я хочу. Он начал уже думать, что это его, все это. И что он сделал? Он обстроил стену вокруг себя. Это прообраз эгоизма. И это прообраз самовосхищения. Он начинает думать о себе. Посмотрите 9 стих. 5 глава, 9 стих. И поселился Давид в крепости. Вот крепости. Слушай, у каждого из нас, если мы неосторожно, может быть своя крепость. Свой мир. Ты начинаешь жить в иллюзии и фантазии самосозданной такой. Ты начинаешь жить в твоей личной крепости. Вот мое царство. Вот моя фирма, я директор, а эти все работники мои рабы. Вот как я хочу, так с ними поступаю. Кого я хочу, выгоняю, кого я хочу, скажу, чтобы он лежит на полу, я ему голову, ногу на его голову. А я же царь, Господь. Что он сделает? Суд не подаст, заявление в милицию не подаст. Вот мы часто с вами обстраиваем себе вот такие царства свои, такие крепости. И становимся с вами деспоты в масках. Становимся с вами диктатурами. Становимся с вами гординами, напыщенными. Послушай, гордость предшествует падению. Это то, что это то, что Давид не понял. То есть он обстроил себя крепость, вошел в свою крепость, а я же вот царь, значит. У меня авторитет есть, и деньги есть. Никого не нуждаюсь. Зачем мне в церковь ходить? Зачем мне ходить слушать какого-то пастора? А кто он такой? А я сам крутой. И назвал ее городом Давидовым. Даже по своим собственным именем. Это его царство, но крутой же, да? Вместо того, чтобы уже Богу воздавать славу. Уже не до Бога, это же он такой. Это же мой город, это же я построил, это же я заслужил. И обстроил кругом от мины внутри все. Думаю, что все. Если я уже все так обстрою, я буду все. Никто, ничего меня уже не тронет. Привет! Сколько не обстроишь. Однажды хозяин жизни и хозяин всего этого, всего благословения придет и постучится. Эй, дорогой, крутизня! Ты. Кто там меня мешает? Охранники, вы что, не поняли, что я отдыхаю? Он говорит, нет, это не охранники, тут не при чем. А это я вот хозяин жизни. Все. Твоя песня спета, теперь у тебя свидание со смертью. И все начнут рыдать. Человек такой умер, такой хороший человек умер. Вот хороший человек, но только он вот не жил по назначению. Вот Давид построил себе такую жизнь, да? Крепость. И что потом пошло? Посмотрите 13 стих. Как только что он начинает, он забил о том, что ради народа Бог его поставил. Как только что он начинает думать, что это мой город, это я царь, это моя крепость. Он себе усвоил всю эту славу. Вместо, чтобы вся эта популярность, вся эта слава, вся эта авторитет использовать, чтобы Бога и народа Божьего прославлять, теперь у него резкий такой поворот пошел. И какой поворот в 13 стихе?
и взял Давид еще наложниц и жен из Иерусалима после того, как пришел из Хеврона. Как только что он пришел, из того места, где Бог его поставил, пошел в этот город, который он назвал по своим именем, который он построил для себя, который это город Давидовый, в крепость мою вошел. Он оставил место Божье предназначение и цели. Он построил себе, он уже сам себе. Оттуда он начинал, он говорит, это же я такой царь, у меня все деньги. Но представьте, у меня столько денег, у меня столько власть. Как это у меня только будет одна жена? Ну, это вообще неприлично. Но это не солидно, ну, не зазвучно. Как это, у меня все есть, а у тебя одна жена будет. Зачем? И начал себя набирать как товары из профтовар или из продуктивного магазина. Наложниц, жен, и это было падение его. Знаете, однажды я разговаривал с одной из наших сестер здесь. У нее ресторан свой в городе и гостиница своя. И мы посылаем туда наших гостей. И я беру ее и говорю, слушай, сестра, а как у вас вот такая гостиница? И так далее. И она мне говорит, пастор, я не знаю, что делать. Я вижу, я сталкивался со столькими людьми, она начала называть фамилии депутатов, министров. С кем она встречается, кто вводит людей к ней в гостиницу. И говорит, у нее тоже самая ситуация дома, к сожалению. Мужья эти, они говорят, они все такие орущие. Пока до определенной какой-то они говорят там. Как только что они поднимаются до определенных круга, определенных денег количества зарабатывать. Они начинают думать, что это низко для них. То есть, если ты вошел в этот круг, определенный какой социальный круг, который у них есть, тебе прилично будет. То есть, неприлично не иметь, допустим, наложниц, любовниц. Неприлично своей женой ходить в казино или куда они ходят там, или сауна. Как это с женой пойдет в сауну? Как это ты с женой пойдет в казино? Это уже неприлично, значит. Вот в этом кругу, значит, вот прилично только вот так жить, значит. И они все поголовно такие становятся просто, злыми преступниками, заворованными. То есть, все как бы культурные. Мы видим и по телевизору в галстуке, белая рубашка, как будто они вот такие все белые, да? То есть, это то, что случилось. Обычно, когда ты бедный, ты никто, обычно, и тебя ничего не тянет такое. Но когда человек обычно благословлен Богом, большими деньгами, положением или какой-то возможностями, ты начинаешь думать, что это ты, это не Бог тебе, Бог тут не пришел, вот это я заработал, это я имею это все, вот это моя царство, вот это моя крепость, вот это мое положение. Я могу теперь делать то, что я хочу, гуляй, душа моя. Вот беда, когда ты начинаешь пренебрегать Божье благословение и присвоивать себе лично то, что Бог тебе дал, гордость неизбежна. А потом ты начинаешь злоупотреблять все, что Бог тебе дал. И вы знаете, в нашем Киеве сейчас сотни тысяч таких жен, именно жен богатых людей, больше всего. Они просто все, как заложницы, как рабыни дома, как Изаура. Они все уже дома, ничего уже не могут делать. У них нет, как правило, своего бизнеса нет у них своих источников доходов. Они только на мужей живут, говорят, воспитывай детей, а я вот живу свою жизнь. 90% этих людей, кого вы любите завидовать. Если бы вы знали поближе, вы бы поняли, что нечего там завидовать. Наоборот, убегать подальше надо было бы. Кто-нибудь понимает меня или нет? И мы начали с этой сестрой обрабатывать систему. Как нам находить эти женщин? Потому что многие из них начинают пить, многие из них депрессии, многие из них просто, то есть, надо как-то находить и делать домашние группы для них. Потому что они в основном дома, эти мужей, все на виду, и все испорчено. Вот как только что Давид начал говорить, что это он такой серьезный, это он такой крутой, начинает помрачение ума произошло. Он уже не может мыслить нормально, здорово.
On уже начинает наложить себя брать. John себя брать. Он думает, что теперь он должен оправдать свой, потому что он думает, что это он, эго опять. Я. Потому что он не понял, он не дал себе отчет, почему же Бог не дал это благословение. Слушай, есть причина для твоего благословения. Потом, это то, что его потом убило, погубило. Вы помните его историю с этим уже женщиной, как ее? Варсави, да? Он уже потом пошел дальше, он уже устал убийцем. Это уже потом уже произошло все это. Это уже попозже все это произошло. То есть уже нету предела, все, ты уже все. Пошел уже все по катанной дороге. Вот почему нам с вами всем мы нуждаемся в Слово Божие. Приходи слушать Слово Божие, чтобы приходи слушать Библию, проповеди, чтобы Слово Божие могло нас просто, как мы говорим, отрезвлять, шлифовать нас, и чтобы очистило нас, чтобы шлифтовало нас, чтобы здравость нам вернула, чтобы разумение стало на месте. Чтобы мы начали здраво смотреть на общество. Чтобы если у нас даже есть возможности, и лишние позиции, и лишние деньги, и лишние возможности, чтобы мы поняли, почему Бог нам дает эти лишние вещи. Допустим, если Бог не сделал миллионером, это не потому, что мне нужно жить, никому вообще-то миллион сам не нужен. Это потому, что я хочу, Бог мне это дал, чтобы кому-то помочь, состояться. Бог мне это дал, чтобы кому-то где-то Божьи цели понять и помочь что-то где-то Божьи планы, Божье царство продвинуть на земле. Каждый должен понять, почему он имеет то, что он имеет. Почему ты имеешь семью, почему ты имеешь жену, почему ты имеешь мужа, почему Бог тебя благословит детьми, почему Бог тебя благословит служением, почему Бог тебя благословит работой, почему Бог тебя благословит должностью, почему Бог это тебя дал, почему именно тебя Бог благословит здоровьем, почему именно тебя Бог благословил крепостью, почему именно тебя Бог благословил ребенком, почему именно тебя Бог благословит общением с такими людьми. Есть причина на все у Бога. Выясни это и живи только строго по этим Божьим понятиям, по Божьим откровениям. И тогда твоя жизнь будет благословением не просто при твоей жизни, но и при жизни, и при жизни твоих прадетей. И когда тебе уже давно нету на свете, как жизнь Иисуса, твоя жизнь будет продолжать быть благословением для многих миллионов. Давайте склоним нашу голову, будем молиться. Закройте ваши глаза, преклоните вашу голову. Давайте будем молиться Богу. Просто скажем ему: Господь, помоги мне. Я хочу действительно понять и уразуметь все твои благословения в моей жизни. Есть причина, почему ты мне дал такого мужа. Я благодарю тебя за него. Я не смотрю на его недостатки. Я не смотрю на то, каким он еще не стал. Но я смотрю на то, каким он есть. Положительно только. И благодарю тебя за него. Я благодарю тебя, почему ты мне дал, Господь, эту жену. Я не смотрю, что она еще не такая, которую я бы хотел, но я вижу, какая она есть сейчас, и благодарю тебя за нее. Благодарю тебя за эти детей. Это твои дети, Господь. Я отдаю их тебе. Открой мне. Дай мне откровение. Дай мне разумение, понять, почему ты мне благословил вот этими благословениями. И верни мне назад, Господь. Отрезви меня. Помоги мне четко жить по твоим откровениям. Не просто по своим замыслам. Злоупотребление. Может быть, некоторые из вас, вы уже начали злоупотреблять некоторые благословения, которые у вас есть. Это потом приводит к потере то, что Бог благословил нас. Скажите Богу: я не хочу больше злоупотреблять ни одним благословением. Потому что если ты будешь присваивать себе это благословение, ты будешь потерять его. Ты потеряешь эту должность, если ты будешь злоупотреблять и присваивать себе, что это я такой. Бог все равно отберет это дело. Если мы присваиваем себе то, что Богу принадлежит, слава Божия, тогда это благословение станет обузой для нас, грузом для нас, бременем, скорбью. Помоги нам, Боже! Помоги нам, Господь. Господь, именем Иисус. Мы сокрушаемся перед тобой. Твое слово говорит: остановитесь и познайте, что я Господь. В этот час
Мы решим остановиться, трезвиться и понять, что есть причина всякого твоего благословения для нашей жизни, для семьи, детей, работы, которые ты дал нам, служение, которое ты поручил нам, церковь, куда мы ходим. Есть причина для всего пастора, который ты дал нам. Есть причина, почему мы все это имеем. Мы не хотим это злоупотребить, Господь. Мы не хотим злоупотреблять. Мы не хотим сказать, что это свое должное, что это мы такие заслуживаем. Нет! Абсолютно нет. Это твоя милость, Господь. О, это твоя милость, Боже. Прими всю славу, Иисус. Прими всю хвалу, Господь мой. Даже здоровье, которое мы имеем, даже фигуры, которые мы имеем. Все то, что ты дал нам, это твоя заслуга, это твоя слава, Боже. Прими всю славу, Боже. Прими всю хвалу. И научи нас прославлять Тебя этими благословениями. Помоги нам, Господь, во имя Иисуса Христа.